берем такую смазку. Так, подожди, сначала скажу всем здравствуйте. В этом видео хотим рассказать, что мы сделали для того, чтобы не скрипел руль. Он скрипел, трещал, издавал непонятные звуки. Нет, все равно он Ну, потрескивает. практически звуки исчезли. Просто надо вот так вот намазать вот здесь везде. Вот здесь, где хомут. И потом мы до этого его затягивали, но слабо затягивали. Надо сильно затягивать. Вот, верхнюю защелку послабже, а вот нижнюю надо будет сильно давить. Так, вот здесь вот обработали везде все полностью. Смазка должна быть густая, как гель, да? Покажи, какая смазка. Вот такой консистенции. Название покажи. Хада. Что на ней написано? Для любых Узлов и узлов механизмов. Так, теперь вот этот хомут. Так, теперь давай я буду держать руль, чтобы хорошо ты его затянул. Не надо, я сам. Так, все, получается, мы сначала верхнюю защелкиваем. Вот, а эту потом надо будет сильнее подкрутить, чтобы сильно ее затянуть. Ее прямо так сильно. Видишь, чуть-чуть ослабить надо, видишь, не хватает. Вот так вот силой. Прям до конца его. И тогда он уже меньше будет. До этого у нас сильно трещал. Когда вот так силой затягиваешь, нормально становится. Но все равно похрустывает он. Ну, иногда совсем, когда еще мы вдвоем едем, когда газ, тормоз, иногда, а так практически звуки не издает. Все, до конца его. Так, и сверху мы подтягивали, да? Сверху я еще ничего не смазывал. Вот здесь тоже мы не скрипит. смазывали, да, но мы подтягивали. Вот эти все 4 вот эти подтягивали. Вот эти 4. Надо раскрутить, смазки туда кинуть, такой же густой. И сильно затянуть, тогда не будет хрустеть. Ну вот у нас он, наверное, внизу и перестал, а чуть-чуть сверху, потому что мы там еще не успели смазать. Но когда мы подтянули, все равно тоже звук ушел. Только когда смазываешь, Звук ушел. надо потом сильно затягивать. Вот, после того, как смазываешь. Потому что если будет слабо, он потом будет вперед-назад прокручиваться на кочках. Можно будет так небезопасно. Все, закрываем, поехали. Все, всем спасибо за просмотр. Кому была полезная информация, просьба поставить лайк и подписаться желательно.